Приветствую вас, уважаемые автовладельцы-автолюбители. Сегодня мы ремонтом займемся. После зимы всегда есть чего подшаманить. И сейчас я вам расскажу парочку историй, как и обычно, из нашей практики. Жень, давай заставку. Нашему региону в этот раз повезло. Зима была малоснежная, поэтому асфальт более-менее остался на месте. Но во многих уголках России, как и обычно, покрытие уходит вместе со снегом. Вот тут я, пожалуй, немножко отступлю и вспомню случай примерно 6-летней давности. Добрый человек с балкона снял. Даже когда катишь по хорошо сохранившейся дороге, все равно будь осторожен. Впрочем, водители молодцы, понимают и объезжают впадину. Но тут нежданчик. Пробочка образовалась, и, конечно, как раз именно на той полосе, что и нужно. Присмотритесь, впадина начинает углубляться. Пацаны, пора сваливать. Как вам такое? И это не все. Представляете, какие ощущения у стоящих рядом? Обратите внимание, никто не выбегает, все спасают свои машины, и тут однозначно повезло, что ни одна из них не провалилась в эту преисподнюю. Но, конечно, такие провалы все-таки редкость. А вот такая дорога во многих регионах весной норма. А значит, либо снижай скорость до черепашьей, либо прощай подвеска. И вот тут-то мы и подходим к первой истории, которая, хотя и случилась 10 лет назад, но актуальность ее ничуть не изменилась. Блондинка, девушка Марина, приехала на СТО. А у меня подвеска стучит. Ну раз блондинка, то разведем по полной. Начнем с опоры стойки. Поменяли на SS20, ну, как вы понимаете, стук остался. Марина оказалась умной блондинкой и, почуяв неладное, поехала на другое СТО, где мы с ней и познакомились. Однако, девушка обвиняла не тех СТОшников, а запчасть, мол, она плохая. Это нас удивило, и мы стали разбираться. Хотя тогда я и был помоложе, но опыта уже поднабрался, и в рассказе Марины смущал меня момент диагностики. Но многие знают, как обнаружить изношенную опору стойки. Положить руку на опорник, покачать машину, и стук будет на ладонь передаваться. И ведь действительно он был, а значит, Марина права, запчасть плохая. Однако не спешим с таким диагнозом. Дело в том, что многие стуки могут передаваться от подвески к опоре. А поэтому тут следует сделать диагностику всей подвески. И вуаля, она выявляет, что, во-первых, люфтит шток амортизатора. А во-вторых, рулевой наконечник изношен. Вот они, настоящие источники стуков. А новая запчасть исправна. Я думаю, те СТОшники, которые поменяли Марине опору, были отнюдь не дураки. И, конечно, починили бы подвеску. Но задача другая – раскрутить клиента по полной. То есть, помимо нужной замены, а именно амортизатора и рулевого наконечника. Заменили бы и опору, и пружину, и шаровую, но в общем пока клиент платит. И главное, в конечном итоге он будет доволен, подвеска-то станет новой и не стучит. Какое классное СТО, всем советовать буду. Но наша блондинка оказалась умнее. Теперь вторая история. Мы уже 100 раз говорили, что после зимы нужно делать профилактику тормозам, даже если они исправны и хорошо работают. Сейчас мы покажем еще одну причину, почему это надо делать. Тут следует оговориться. Есть машины с более капризной тормозной системой. Вот, например, когда мы в рубрике «Вторые руки» так сказали про 8-й аккорд, многие владельцы на нас обиделись. Мол, у всех машин так. Не у всех. Есть машины с менее капризной тормозной системой, и здесь я выступлю в роли кулика, который нахваливает свое болото. Лагуна стойко переносит долгое игнорирование обслуживания тормозной системы. Но, тем не менее, на любой машине в идеале после зимы профилактику все же сделать, дабы потом те же колодки поменять будет куда проще. Подробно, что мы понимаем под профилактикой, мы рассмотрели в прошлом году, ссылку даем. А теперь история. Попал к нам в рубрику «Ремонт» предвестник Соляриса Hyundai Accent. Это надо видеть. Тормозной суппорт был на подвеске.
Хозяин все-таки решил заняться тормозами, но в попытке отвернуть направляющую раздался треск, и она сломалась. Хорошо, хоть система осталась работоспособной и позволила доехать до места ремонта. Ну что, автомеханик, давай лечи этот геморрой. Можно, конечно, высверлить остатки болта, но проще поменять суппорт. То есть необходимо отвернуть тормозной шланг и пару болтов. Но учитывая коррозию, тут все может откручиваться с проблемами, особенно тот самый болт. Трещотка Джонни, конечно, очень прочная, но здесь нужен рычаг поболее. Ща и вторую направляющую сломаем, но она, на удивление, выдержала. А ведь демонтаж тормозного суппорта – дело само по себе простое, но когда запустим, то попадаем на ремонт с заменой. Нет, конечно, теперь будет новенький суппорт. Но, ребята, делайте профилактику, потому что тогда подобные проблемы просто не существуют. А главное, спокойно за тормоза, что они в порядке, не подведут и не придется их подвязывать. На сегодня все. Ставьте оценки и увидимся. Жень, вырубай шарманку.